Всем привет! На борту нашего ковчега. Сегодня у нас день айболита. Будем ставить козам препарат от глистов. Козы кашель началось с Жужи у нас. То есть мы купили козу, Жужу нашу. Она у нас уже подкашливала. То есть когда забрали ее из другого хозяйства. Потом передалось это на брынзу. И сейчас уже начинает кашлять Милка. Посоветовались с ветеринаром. Ветеринар сказал, что это, возможно, от глистов. Сдавать анализ на глисты проблематично, потому что не все глисты выявляются при анализе какашек, так скажем. Вот. Возможно, у них глисты легочные, поэтому сейчас поставим им препарат от глистов. Будем ставить и примек. Долго-долго, видно так? Долго-долго читала в интернете про всякие препараты паразитные, противопаразитные. Но вот остановился на ипримеке, потому что у него нету противопоказаний всяких таких вот. То есть беременным можно ставить его. И нету ограничений по молоку. То есть можно вколоть жужи, при этом пить молоко. То есть как бы он такой лайтовый препарат, в отличие от ивермека. Ивермека я почитала, у меня есть этот препарат, но он очень жесткий. Брынза, уйди ты, не приставай ты к нашему оператору. Вот. Поэтому будем делать. И примек очень трудно достать. Еще вот я заказывала в маленьких таких баночках по 10 миллилитров. Потому что есть по 100 миллилитров и, по-моему, даже по пол-литра. Но где-то в интернете я вычитала, что после вскрытия упаковка, препарат хранится только 28 дней. Пришла меня грызть. Вот. Поэтому заказала в маленьких упаковках. И что-то я дофига очень их заказала от жадности, потому что не могла нигде достать. Привезли мне эти 5 штук. Поэтому, если кому-то что-то нужно, такой вот препарат, звоните, напишите в сообщениях, я могу, в общем-то, поделиться им. Потому что мне его очень много, 5 штук на 3 козы, это как бы выше крыши. Вот. Рассчитывается он на 50 килограмм 1 миллилитр. В общем, я посчитала, Жужа у нас весит 75 килограмм. Кстати, это, между прочим, вот большой у нас прибавка в весе у Жужи, потому что, когда я ее покупала, по-моему, она весила 62 килограмма. Сейчас она весит 75 килограмм. Вот. И будем еще колоть Милку. Милка весит 60 килограмм, но поменьше чуть-чуть. Вот, у нее, если она беременная, то срок у нее 4 месяца, то есть это уже можно колоть против глистов, а брынзу еще пока колоть нельзя, потому что срок беременности еще маленький. Вот кто-нибудь из вас покашляйте, вот показать, как вы кашляете. Никто не хочет кашлять. Как прихожу, все кашляют. Как принесла препарат, никто не хочет кашлять. Брынза, отойди от оператора. Все, уже сожрала всех. В общем, на чем я остановилась-то? Сейчас будем, колоть. Что у нас тут? Первый пациент будет. Препарат можно колоть как внутримышечный, так и подкожный. Я буду делать подкожный. Брынзы нельзя. И потом посмотрим, как у нас с кашлем. Пройдет у нас кашель или нет. Вот никто не кашляет. Я хотела очень записать кашель, потому что я в интернете нигде не нашла, как козы кашляют при глистах. Так, сейчас мы будем делать. Первую мы, наверное, уколем того Жужу, наверное. В общем, есть таблица такая, если кто не может взвесить козу, есть в интернете таблица. Измеряется объем козы в грудь, вот здесь вот под лопатками, вот так вот обмеряется. И по таблице вычисляется вес. Вот получилось у меня, что у меня Милка весит 60 килограмм. У нее вот получается сейчас вот так медленно идет. Препарат такой. Так, еще бы увидеть, где это. Отметинки. Кубик, больше 1,2. Если препарата будет мало, то это не подействует просто на глистов все. Если много, в принципе, этот препарат он не такой токсичный и передозировать очень сложно, вот как я читала.
Сейчас я ее прикую куда-нибудь, чтобы мне было удобно. Давай я вот туда вот ее прицеплю. И специальная такая тут держалка для коз, чтобы они не очень бегали. Да. Ой, эта штучка отвалилась. Вот я вместе все разломай. Ну вот по Жуже немножко пока скажу, пока вот отлепляю. Это Жужа у нас поправилась. У нас она уже, сколько она уже? 3 месяца получается, да? Угу. 3 месяца поправилась. 75 килограмм весит. При покупке она весила 6, ну, около 60 что-то. 59, по-моему, 60 килограмм, сейчас не помню. Ну вот, рог мы ей удалили, который у нее рос. Жужу, покажись. Жуня. Рог у нее удалился, отвалился. То есть теперь нету такой опасности, что он ей врастет куда-нибудь в глазницу. Вот. Еще у нее увеличилось вымя. То есть вымя было вообще маленькое, как кулачок какой-то. Сейчас вот он, ну, день, как бы, вот оно побольше стало. А то было вообще как кулак мой. Но молока пока так же. Вот. Так, ну что, Мила, ты готова? Препарат такой смазливый. Вот это, надо весенца сейчас подбросить. Так, что, все, я колю. Ну, с Богом. Наверное, сюда, наверное, перейти надо, получше будет видно. Стой, стой, стой. Убери мне это. Веревку мне. Где-то не нащупаешь шкуру-то. Стой. Так, пошли мы гулять. Стой, Мила. Нет, так не получится у меня. Давай сейчас. Второй тоже. Система Кирогаз у нас такая. Так, теперь стоим, все. Какая-то она у меня даже шкурку нигде не приподнимешь-то. Может, в мышцу уколоть. Стой! Мила, ну будешь кашлять ходить. Стой, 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 стой. Все. С Богом. Все. Сейчас немножко пронаблюдаю за ней. Тройняшки. Вот, вот. Ты кашель пердешь. Засняла вот? Вот такой кашель. А что я делаю? Да, да, да. Я говорю, кашель пердешь, ничего не разберешь. Ну, давай. Потому что весь интернет я перелопатила, нигде не найду, как вот козы кашляют при вот глистах. Вот такой кашель. Сейчас Жужу будем колоть. Жужа поспокойнее относится всегда к всяким этим мероприятиям, как-то ее легче колоть. О, вот, видишь? Так, это не твое. Пока сюда что выбросить. Едут за этими шприцами. Так, на Жужу у нас идет 1,5 кубика. Я внизу поставлю ссылку на магазин, где я заказывала этот препарат. Там, ну, в общем, самая дешевая цена получилась.
такой препарат, у него очень как масло прям. Тянучий. Надо набрала. Ну, вот так вот можно. Получается будет 1,5 кубика. Жуж, иди сюда. Иди, моя девочка, иди ко мне, красавица. Так, у Жужи вообще вот все заросло. Практически там и нету ничего, не осталось от рога, от ее. Жуж, стой, я. Жуж, как-то легче было колоть тут складочку у нее. Сперва почесать, почухать вот так, чтобы она не почувствовала самого укола. Все, моя девочка. Ну и посмотрим. Вот я думала, что прогнать еще через 14 дней можно, то есть если сильно заглистованные животные. Ну посмотрим, как они будут себя вести, если будут кашлять, не кашлять. Но все равно я думаю, что через 14 дней надо будет повторить эту процедуру. Чтобы уж наверняка. Потом еще сейчас уже начинается такой сезон травы. Нет. Вот. Говорят, что надо колоть сразу всех животных, прокалывать от глистов. Но у меня так не получается, потому что кто-то беременный, кто-то еще что-то. У кого-то понос, у кого-то золотуха. Поэтому всех сразу сколько не получится у меня прогнать. Я еще никак не выпила запчасть от брынзы. Бампер. Ну все. Что мы пойдем делать? Пойдем куда-нибудь еще. Пойдем. Вот. Вот это кашляет. Но ей нельзя. Ей пока, да, у нее еще срок беременности маленький. Ну, потом запишу видео, если что, поможет нам этот препарат, как он будет действовать. Пройдет ли у нас кашель или нет. Все. Мне уже наш оператор говорит, что он задолбался меня снимать. Так что всем пока-пока. Ставьте лайки, подписывайтесь на наш канал. Пока.